Так, девчонки, всем привет еще раз, да, у нас сегодня эфирная тусовочка, я хочу сегодня попробовать и провести прямой эфир и в ютубе сразу, и здесь, да, ну, не за, получится, нет, но вроде пока что получается, вроде камеры все работают, немножечко сейчас сдвину, чтобы мы работали сразу, о, вот так вообще чудесно, главное не дышать. Так, у нас, как всегда, в пятницу, эфирная тусовочки, эфир, питание, видповедь вы питание свои всегда ставите наверху, да, ну, либо среди недели я тоже их собираю в кучку. И все ваши самые интересные вопросы я э, отвечаю в пятницу. Итак, пишите эфиры «Кожную хату», потому что все эфиры, где бы вы сейчас его не смотрели, э, будут э, продвигаться только тогда, когда вы будете э, комментировать. И я вас дуже прошу, ну, подивитесь потом записы, зараз на мои светло, да. Вы потом за... посмотрели эфирчик, да, я как, э, перечень вопросов всегда пишу, да, то есть вы можете посмотреть, просто перемотавши на ютубе, либо тут же в инстаграме. Ну, напишите, дякую. Напишите кря, напишите зафиру, кужунную хату, да все что угодно. Чем больше комментариев, тем больше этот эфир увидит. Угу, окей, тем более у нас теперь трансляция еще и на Ютубе. Так, я не знаю, вы бачите, наверное, на Ютубе всю мою красивую стоечку, на которой там тоже кучу всего. Вот так, давайте. О, вот так. О, так чудесненько. Все, я вмастилась, погнали. У нас сегодня всего 5 вопросов, но они очень длинные. Для чего используют эритритол? Да, вот, кстати, очень много девчонки сейчас интересуются, как сделать зефир для диабетиков, как зефир сделать менее сладкий. Вот эритритол, он для этого используется, заменитель сахара. Но, кстати, я бы вам очень рекомендовала, если вы хотите не просто сделать там ПП, да, какой-то, вообще зефир это и есть ПП, ну, то есть это и есть, который, это такой десерт, который не такой сладкий, да, он не такой сладкий, как торт, то есть там не только сахар, жирный. То есть самое главное здесь жирный, мы понимаете. То есть это ПП по-любому. Но если вы хотите сделать на заменители, взяв мой рецепт, у вас ничего не выйдет. То есть я не работаю с рецептами на заменителя. Да? Но такие рецепты есть, вы, я думаю, если пошукаете, по-моему, пакули есть у Алены, вы можете к ней зайти на страничку, по-моему, у нее есть. Честно, я не знаю, я никогда этим не занималась, поэтому вы просто этот вариант просмотрите. Но что здесь может быть не так? Когда у человека диабет, ему нельзя заменить сахара тоже. И так как здесь в зефире, в таком, да, тут должно быть много даже того же эритритола, то есть им тоже нельзя большое количество этого заменителя. Поэтому, пожалуйста, пройдите, да, как-то выучить эту тему, с не знаю, там, с диатологами, сейчас очень много есть врачей в Инстаграме, и пройдите эту тему, потому что я вам здесь ничего не могу сказать. Эритритол, то есть отвечая на вопрос, для чего он выкористовывается, он выкористовывается именно для того, чтобы заменить сахар то есть это для диабетиков да это для того чтобы снизить именно вкус э, сахарный Да чтобы не было так сладко потому что зефир это сладкий этот, сладкий десерт так, как разводить альбумин. Девчонки, э, где-то в январе э, перед э, тюльпанами, да, и в тюльпанах я вам это тоже уже дам, и в новом основном курсе я вам это дам. Я купила много альбуминов разных фильмах, ну, самых наших основных, да, которые в Украине мы используемся. И я вам их всех отсниму и протестирую. Но, пожалуйста, поверьте мне, не сейчас на слово. Вот я вам кажу, вот я могу, так и рубить. Используйте только пармова пол не подходит. Я зашла на один из сайтов кондитерских да, наших. Там под полом очень много комментариев. Вот Если вы зайдете тоже в магазин за подарка вы это увидите. В чем прикол? Одна пишет, у меня все вышло, и квиты я рублю, и все окей. А другая девочка пишет, у меня ничего не вышло. Так где же правда? Так я вам объясню. Авапол... У вас может быть, быть все окей, а потом начнется тянуться, масло. особенно так хорошо, сейчас сколько э, будет, да, вы будете отправлять э, тюльпаны, потому что скоро 8 марта це вам кажется, что Новый год так далеко еще да? То есть Новый год він і и следующим праздником, будет 8 марта, а вы будете к нему готовить тюльпаны. Так вот, на поле тюльпаны вони можуть вообще не выйти, а может быть. Почему? Потому что видно, в технологии, девочки, я не знаю, да? я не технолог. У меня такая же проблема была, что было 4 года тому назад. И когда я к ним обратилась, я говорю, ну, ну, ну блин, ну все было окей, okay. я ничего не меняла, ни пюре, ничего, все было окей, okay. но в какой-то момент он перестал работать, да, то есть, а я поменяла только альбумин. Тянется масса, и все, ничего нельзя сделать, даже обычный цветочек, не то, что тюльпан, невозможно сделать, а не подходит. Авопол а и авотри мы разводим в другой пропорции. Мои рецепты все, я просто теперь, я уже понимаю, почему могли быть причины над, у вас плохие, плохого зефира на другом альбумине, потому что у вас не такой альбумин, как у меня. Пожалуйста, только Пармова. Как разводить? Один к пяти, один к шести и один к семи – это правильная пропорция. Ну, правильно, и та, и та, и другая. Я использую во всех своих рецептах один к пяти. Как это посчитать, да? Мы берем, например, за 100 грамм белка, да, допустим, мы разводим 1 к 5, как у меня в рецепте. Вам нужно просто эти 100, 100, 100 белков, 100 поделить на 6, да, то есть одна часть у вас будет, это альбумин, а остальные части, 5 частей, да, то есть мы на 6 поделили, а остальные 5 частей, это у вас будет вода. Все очень просто. В Тепленькие водички, вы знаете, очень много, кстати, причем на разных сайтах вот эти вот, может быть, например, тот же, а водре, да, на разных сайтах э, вот эти пропорции разные. Да? Ну, то есть я его использовала, один к десяти, вообще м -м, супер. Вы представляете, какая разница, если вы купили промо или купили Аводри. У меня в рецепте 1 к 5, а разводить его нужно на самом деле 1 к 10, а потом ой, ой, у меня не выходит, Понимаете? Поэтому сколько у альбумин может храниться? А, Семочка, я не храню больше. Ничего ну, я так, что я так всем: я либо крошки, да, либо уменьшительно-ласкателем. Э, а, смотри, тут в чем прикол: я не использую альбумин вообще 24 часа в холодильнике. Альбумин можно, говорят, замораживать. Я никогда этим не занималась. То есть я развожу ровно столько, сколько мне нужно и стараюсь его использовать. Через холодильник, если хранить, вот просто поставить, через какое-то время его начинать сбивать, мне не нравится результат. Он не взбивается так, как мне нужно. У нас должна быть очень пышная, классная масса, потому что, к сожалению, тогда у нас ничего не выйдет. Потому что, когда мы вольем туда э, горячий сироп, оно все просто да? Вот Почему седает масса? Потому что недобитая э, мета. Э, доброго дня, девочки, ничего страшного. Ага, хорошо, идем дальше. То есть, обязательно. Вот почему вчера, да, когда у нас лимонный был рецепт, э, я вам написала так, что если мы используем живой белок, это 80 грамм, но если вы используете э, вот этот вот... Э, ну, альбумин, да, любой. Посмотрите, пожалуйста, на своей упаковке, сколько он, как он разводится. И в этой пропорции разводить. Я имею в виду закрытые упаковки, я его не открывал. На упаковке, когда присылают кондитерский магазин, они пишут обычно, там срок годности, там, до 26 -го года. Кстати, если открытый стоит, ну, он же открытый. У вас приходит пачка, да, у нас же не, за, не закрытая упаковка э, производителя. Они покупают большой мешок 25 килограмм и нам его рассыпают. И обычно они на упаковочке пишут, то там до 26 -го года, или там до марта, до березня, до 26-го урока. Но чем ближе подходит срок, тем хуже он сбивается. Вот просто если вы в какой-то момент видите, что он не сбывается, что-то происходит не то, то скорее всего, что э, просто его надо заменить, да, то есть под, под, подходим к сроку годности, то есть уже э, надо э, заменять. Я зам, э, заметила, это все получается. Вот. Видите, я же говорю, альбумины, вот, например, кто живет за кордоном. Я купила здесь в Испании альбумин, просто тоже уже, чтобы попробовать, какие есть. Испанский здесь производство. Вот лежит, ну, пора уже просевать, пора его отрабатывать. Попробуй, если забьется, все окей, то, ну, как бы, нет никаких к нему проблем. То есть пора уже просевать же, да. Испанский альбумин не взбился. Я вам показывала живой белок, вернее, не живой, пастеризованный белок в бутылках. Он, кстати, на моем написано 4 дня, то есть, в принципе, большую бутылку можно за 4 дня, если очень плотно поработать, можно использовать. Но он не сбываются. Точно так же и работает здесь. Поэтому нам нужна вот, ну, я вам специально для чего в прямых эфирах вот это вот все время трясу в, в камеру, да, именно как, какой он, да, он намотан на венчик, что кончик не шевелится, что мы его трясаем, но ничего не происходит. Вот для чего? Для того, чтобы вы видели, что такое уже взбитый белок. Поэтому с альбумином, пожалуйста, да, разные партии альбумина, фирм, это все-все очень Важно, к сожалению. К сожалению, может такое быть, что у меня девочка недавно тоже написала, она давно у меня учится, я почему как бы и прошу, сними, да, потому что я должна видеть, что действительно все, ну, Потому что я тоже, я, когда что-то у меня не выходит, я тоже проверяю это несколько раз. Почему? Ну, потому что, к сожалению, ну, может, что, вот, например, в один раз там, взять попасть в какой-то жир, например. Да? Ну, то есть что -то, один раз это не считается. И она мне пишет, что говорит, у меня не сбивается альбумин. Я говорю, про промову. Я говорю, пришли видео, действительно не сбивается. Ну, то есть он сбивается через 20 минут. Но что-то пошло не так. Либо не тот альбумин положили. Все может быть. Может, партия была такая. Может быть, то же самое может быть с Агаром. Поэтому, девчонки, если все ушло окей, то, то надо просто понимать, что вы конкретно поменяли в этой вот в этой сейчас закладке, да, то есть что прошло не так. Ну, конечно, этот анализ вы можете проводить только тогда, когда вы долго уже работаете, когда у вас есть какие-то знания. Вот, к сожалению, поэтому вам и нужен учитель. Возвращаясь к этому, да, вам все равно нужен учитель, потому что заглянуть в кастрюльку и сказать, не, лапунька, действительно, он не сбывается, давай возьмем другое, давай возьмем в другом магазине, вот тут мы брали, вот тут я брала, вот тут хороший, возьми тут, то есть, понимаете, поэтому вам нужно учитель. Кстати, девчонки, до первого, и мальчишки, до 1 декабря моя скидка все курсы за 2020 пятый год, она уже будет на стопе. Пожалуйста, до первого, если вы хотели купить, до первого декабря вы можете ее купить, еще она у нас в шапке профиля у меня, да, там все курсы. И там все уже так только теки беззаворотного звездку, то есть если вы хотите за связком, да, чтобы я дожевала вам ваши альбомины, ваши э, сиропы, то вам нужно тогда идти ко мне на большой курс. Угу. Так, дальше. В мене не виходить зефірна маса, а коли виходить, то тече і тягуча. Смотрите, ну, когда виходить, вона не може бути тягуче, вона не може бути ну, да? форму. Значит, просто опять же ви не розумієте, яка зефірна маса бути. Зефірна маса должна быть плотная. И не тянуться, она должна. Вот, ну мы же с вами художники, да, то есть мы берем насадочку этой насадочку и нашим э, зефиром мы рисуем наши розы, там все цветы, да, то есть мы с вами художники. Только у нас с вами не пензлик, да, у нас с вами вместо пензлика у нас с вами насадочка и зефирная э, зефирная масса. Поэтому для того, чтобы она красиво все рисовала, вам нужно обязательно плотная масса. Вот прям вы поставили. Выдавили, и это все четко, все плотно, нигде ничего не тянется. Он, тянуться может за насадкой. Просто масса может быть классно. Но тянуться за насадкой может быть из-за того, что вы просто, когда вам нужно завершить уже, да, вот, например, лепесток, а вы продолжаете давить на мешочек, и оно... Тянущееся вот такое вот, да, все Почему? Потому что вы не перестали давить на мешок и убрали насадку. Ну, оно потянулось. Может быть, даже в эта причина. То есть масса тянущаяся это когда прям ну, действительно вы перемешиваете, прям потянулась, такое длинно длину, вот это тянущееся. То есть масса должна быть плотная, а это все зависит от тех процессов, которые вы правильно сделали, да. То есть сбили меренгу, опять же, да, оно все плотное, сварили сироп и правильно совместили эти два процесса. Если не добили зефирную массу, она тоже она будет тримать форму, она тоже будет тянущаяся, поэтому это тоже обращайте внимание. Поэтому у вас, э, Вик, у вас не… Это был да, вопрос, э, не, не вижу я, если девочка в чате, э, но mm -hmm. если вы говорите, что она у меня то выходит, то не выходит, а один раз там э, плотная, вернее, не плотная э, или тягучая, то это у вас не вышло, к сожалению. То есть она должна быть стоячая, и вы должны ею нарисовать, так, ну как бы нарисовать э, лепесточек, либо там основу, либо вот особенно, кстати, на массе э, такой цветочек как гортензия, он, если опять же масса тянется, вы ее не садите. То есть вам нужно понимать, что такое плотная масса. Вот. судя по вопросу, этого не не свершилось ни разу. Так, чи треба... Так, боже, что это я написала? Мне пришлось переписывать, потому что заняты теперь и ноутбук, и телефон. Мне пришлось переписывать, но курка лапы писала, что треба... А, посыпать квиты пудрой, якщо... если они у нас покрашены сухим красителем. Значит, смотрите. Если сухой краситель шобзом, либо сухой краситель китайский, мы уже ничего не припудриваем, мы просто... О, Мариночка, привет! Мы просто берем и уже складываем потом. Да? То есть, если вы еще сверху окрашенный зефир будете пудрить сахарной пудрой, да, то будут сухие. А потом буду. А в следующем в эфире вы спросите вопрос: почему у меня зефирные лепесточки, да? почему они у меня там очень крашатся, да? ну, как бы, То есть следующий вопрос будет именно про это. Поэтому мы не припудриваем то, что мы уже окрасили. Если краситель Bright Foods, вы знаете, что он мокрее, потому что он натуральный, из тогда мы его можем сверху припудрить, если у вас сверху мокрая поверхность. Еще раз, девочки, если от Брайта мокрая поверхность, мы можем его не то чтобы припудрить, а мы его должны припудрить, потому что вы его взять не сможете, он мокрый. Вы можете прям, знаете, прям в эту пляшечку от Брайта набрать туда сахарной пудру и прям попшикать сверху. Чудно. Может, поможет, а может, не поможет. Вы знаете, что я про это не працюю, Я працю с Мариной. Вот, Пожалуйста, любите жаловать. Пожалуйста, у вас есть в сторисе, я вчера выставляла, у вас есть во всех ринсах, которые я показываю, как окрашивать. Есть ссылка на шабзоп. Я сегодня тоже вам ее оставлю. В Ютубе, девчонки, тоже, кто сейчас меня смотрит в Ютубе, я тоже вам оставлю. И здесь оставлю, везде оставлю. Вы сможете на Марину перейти аккаунт и там все найти. Потому что эти красители не макреи. Они, вы сразу их достали. Во-первых, знаете, что, почему как бы я хотела такие красители, которые сразу готовы? Потому что мне нужно снять урок, мне нужно там опудрить, мне нужно, например, отдать заказ, а заказы все равно здесь бывают. Я достану себе баночку. Пофарбовала ту квитку, блин, в тот колер, даже в бордовый темный там миллион у нее цветов. Сколько там уже там цветов? 55, блин, если ты еще не вышла. Короче, огромное количество. Мандариновый цвет есть, ковый цвет есть. То есть вам не надо даже ничего выдумывать, придумывать, как его там вот это вот совместить. Не нужно, уже все готово. Поэтому взяли банку, припудрили, покрасили, и все, уже не надо ничего делать. У меня, если зефир не подсыхает, да, то есть вы знаете, что я вам всегда рассказываю, что здесь, кстати, вот в студии здесь по-другому стабилизируется, дома было более влажно, не знаю почему, то есть было прохладно и влажно, здесь классно, я закрываю, да, я ухожу, и здесь стабилизация происходит, слава тебе, господи, быстрее, но если мне нужно досушить даже вот эти окрашенные цветы, я ставлю в сушку, Буквально 40-50 минут на 50 градусов они досыхают, и я их складываю все в букете. Все, то есть вообще все отлично. Поэтому если мокрый, то пудрим, если не мокрый, то не пудрим. И, кстати, еще знаете, что обратите внимание, когда вы окрашиваете стол. То есть если э, Дебрайта должна быть идеальная масса, правильная, да то есть если за зефирный зефир труба, если э, бывает такое, что вот влажно в воздухе, да, то есть я не окрашиваю цветы сразу. Попробуйте минут через там, 40, да, там, через часик, попробуйте через 2 часа. Именно в вашей среде, скажем так, то есть именно в вашей м -м, тут, да, то есть где, где вы в кухне там, или работаете, вы тоже в студии, попробуйте разные моменты окрашивать. Тоже может вас, вам это помочь. О, окрашивать лучше сразу или перед складыванием букета. Вы э перед складыванием букета не сможете их окрасить, потому что зефир цветочек покрывается вот такой пленочкой, и на него не прилипает уже парник. Любой, любой фирмы, какой бы вы ни выбрали. Поэтому вот вам мой совет: э -э если влажно, чуть попозже. Если мокрая, прям цветочек сверху припудрили и пишу дальше. Какие краще коробки замолвоты на Новый Рик? Очень интересный вопрос, особенно когда уже до Нового года осталось у вас вообще опять пять минут, как в той песне. Смотрите, ну не могу я вам посоветовать никакие коробки, машины, я не знаю, чем вы будете заниматься, что вы будете делать. Если вы будете ялынки, вам нужна бокс, да, вы можете зайти в тренди пак, вы можете зайти там, я не знаю, в коробка торт и выбрать большую, да, то есть это у вас будут для ялынки. Если вы будете делать веночек, вам нужно то, то, там в тех же магазинах, только поменьше. Если вы будете делать шары, вам нужны там 5-сантиметровые коробочки с открытым просто окошком, чтобы их было видно и все. То есть ну, понимаете, такой вопрос. Если вы хотите как бы рекомендацию магазина в тренде пак, не знаю, боже, девчонки, накидайте. В тренде пак, коробка торт, очень классный лав пак. У них очень большое разнообразие. Вот поэтому, ну, вот как-то так. Просто э, коробку вы подбираете всегда. Вот же самое вопрос, э, какие завитки, какого размера делать. Делайте такого, как у вас коробка. Вы берете, вам нравится, блин, коробка 6-сантиметровая, делайте 6-сантиметровая. Нравится вам 10-сантиметровая, делайте 2 по 5. Все очень просто. Выбор есть всегда. Так, и последний вопрос. как не выходить фарбовать сухими барвниками, то плями, то не фарбуется. Значит, смотрите. Кстати, я тоже этот, этот, этот урок сниму, потому что не у всех получается. Смотрите, если вам нужно окрасить в очень плотный цвет вот, не знаю, бордовый, например, да, то далеко отводим и аккуратненько. Сначала взболтали. Первый прыск, неважно, какими красителями вы пользуетесь, неважно, какие у вас вот эти вот тухие пляжки, не тухие, отодвинули подальше. Сначала прискробом глаз соседу, а потом только свету цветочек. Потому что вот этот вот первый приск, он мог там собраться возле вот этой вот, да, вот нашего носика, и он первый сразу плюнет. Вот почему но и получался да, плевок такой. И сразу на цветке. Бывает такое, что фарбует и фарбует, а потом немножко красителя побольше зашло в этот носик. И такое бывает. Ну просто вы, знаете, вам нужно фарбовать для того, чтобы пофарбовать. Знаете, для того, чтобы научиться делать эфирные цветы, вам нужно делать эфирные цветы. Для того, чтобы у вас вышла масса, вам нужно ее делать. Вот тут тоже самое. Вы потом будете просто э, ну, как бы чувствовать эту баночку, и оно будет все классно ложиться. Единственное, что просто моя рекомендация, когда вы, вам нужно сильно поформировать, немножко подальше цветочек. Просто вы тогда будете рекламировать. Если оно то оно на стол, ничего страшного. А вот если чуть-чуть, то тогда вы можете чуть поближе да, или взять какую-нибудь другую баночку. Девочки, вопрос. У меня ответы закончились. YouTube тоже не молчите. Вроде неплохо, две трансляции одновременно. И, к сожалению, практически эфиры, наверное, я так не смогу проводить. Хотя у меня есть еще такой девайс, как очки. Можно попробовать. <coughs> Девочки, акция по распродаже курса 2025 год заканчивается в понедельник. Вы можете успеть, есть ссылка в шапке профиля. Оплатить потом этой акции не будет. Там и новогодние, там и шары, там и вот вам упаковка, да, ответ на вопрос, и упаковку выбрать, там уже все есть, уже девочки там такие понарубливали, они уже себя продавали, уже, уже многие набрались заказов на Новый год, потому что они начали тогда, когда я им сказала працювать, понимаете, я же выхожу в бесплатные прямой эфиры, но вы очень часто просто не дослушиваете, что я говорю, еще месяц назад я говорила, готовьтесь, заказывайте коробки, заказывайте, думайте, что вы будете делать, не надо вам много всяких этих, не надо, ну, да, вам не нужно много цветов делать на Новый год, вам не нужно делать разных цветов, вам не нужно делать цветы вообще на Новый год, вам нужны апельсины, мандарины и шары, и больше ничего, потому что видите какая проблема с, со светом. Вообще разнообразие, много разных вкусов, разнообразие форм, оно ни к чему хорошему не приведет. Ну, ну, должно быть моно. Шопзон за распутаться. акция. Да, кстати, девочки. В... О, я знаете, что сделаю? Я вам выставлю не Инстаграм, я вам выставлю сразу Телеграм Марины. И туда будете писать. Там как раз написано, какие какие барники, там, какие цвета идут сейчас в акции. Просто подпишитесь на Телеграм и, и, и все, буду вам счастье. Так, YouTube молчит, значит, там мы сейчас, ага, ссылка на сторинку до Марины, поверни, как где закреплена, бо сам зеленый за вами вашими фирмы. Она есть, Василина, под люб... так она у вас есть в курсах. Это во-первых. Сейчас я в сторис выставлю, и под рилсом под этим тоже будет ссылка на Марину. Шопзом, у нее шопзом топ. Ну, Да, понятно, Ви, это так написать легко, это я так знаю, что у нас он то. Ничего, я под эфиром вам его выложу. Красители, ну Я гивну не, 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 не рекламую, вот реально. Мне, поверьте, мне все равно, да, но мне ну, должен был запрос, причем когда я Марине написала, говорю, Марина, ты можешь мне сделать красители? И я ей несколько раз, вот я не знаю, есть она в эфире или нет, вот я вам серьезно говорю, вот честно, я ей начинала писать сообщения несколько раз. Думаю, блин, у меня были просто очень плохой опыт с другой девочкой по поводу сотрудничества с этими красителями. Она не сделала то, что я просила. Мой самый главный Запрос был в том, что я хочу темные цветы, либо вот даже зеленые, да. Я хочу темные бордовые цветы, на, на тюльпаны, эти на пионы, красные тюльпаны. Но чтобы оно не плакало, и не надо было много туда вбухивать красителя, потому что это все-таки не натуральный краситель. Я хотела именно сухой краситель, который взял вот так вот, пофорбовал и пришел туда. Помыл в кухню после всего, да, и ушел. Вот это был мой запрос, самые темные цвета. Ты мне сможешь сделать? Говорит, да, ну вопрос. Все. А, а, а с первого раза у меня не получилось. Поэтому я Марине боялась написать, что, ну, знаете, ну, мы все-таки, я не люблю слово «конкуренты». Слово «конкуренты», я считаю, что, ну, если мы взрослые люди, оно ну, тут как бы не коллеги. Если я прошу, то я подумала, что она может подумать, да, что я как бы сейчас, ну, захочу что-то тоже в понимаешь? Потому что у меня был такой горький опыт. Мы же всегда, знаете, мы всегда э, думаем плохо, Почему? Потому что э, есть горький какой-то опыт. Я говорю, Марина, мне не надо, чтобы она порциювала. Я не буду ничего делать. Она, я просила ее э, не не слать мне бутылки. Она мне не слала, она мне прислала в пакете, потому что она пока до сюда доедет, пока мама меня успокоит. У меня пришло вот тупо вот просто в мешочках. Она не запаковала, смотри, все подписано, все аккуратненько. А почему так? Потому что пока до... кто за границей, вы знаете, да? Потому что пока она доезжает уже тут так холодно пока она доезжает, может все расплескаться. Я попросила хорошо замотать. Ну, она мне что попросила, то я и сделала. Я говорю, мне нужен вот такой вот цвет еще. Мне понравился вот этот и вот этот, но я хочу вот такой вот, смотри, вот мне нужен вот этот оттенок. Потом эти мандарины, соники, боже, девушки. Не устану, я ее рекламирую. А у вас просто даже пила курс за 1000 гривен, а обратной связи нет. У вас там нет. Такие требуют купить за связи. Большой курс за 3000 гривен. Там будет обратная связь. Ну, девочки, ну, за тысячу гривен. Тысячу гривен у вас шесть курсов. Э, основной у вас там тюльпаны. Я его не буду переделать, он просто отличнейший. Там все насадки, там все есть у вас. У вас все есть для того, чтобы на 8 марта начать работать. Там розы, там пионы. Новогодние. Какой шестой? А, и осенний. Все дожевано, рожевано. Нет, связи нет там обратно. Девчонки, вопросы? Я тогда побежала, сейчас как раз посмотрю, как оно там в Ютубе сохранится. Вот можно вот так вот даже. Или вот так вот. Немножко засвечивается окно. Тут немножко другая камера. Все, крошки, тогда сохраняемся. Мы с вами встретимся следующий раз. в Понедельник, наверное, нет. Во вторник на практический эфир. Я вам покажу, как сделать розу разных вкусов. Опять спрашиваете, мы это уже миллионы раз делали. Это так просто делается, вы себе не представляете. И вот от них одно, но посылка до 13 дней. Э -э от кого? 13 дней от э -э Шобзома? А чего так долго? Вы же тоже за границей, Свет? Ну, мне идут посылки тоже 14 дней. Мне очень долго, я ее долго очень жду. У меня следующая посылка будет с этими альбуминами, с которыми я хочу вам сделать такой вот... Э -э ну, у вас не засвечивает, а на Ютубе засвечивает. Ну, такое белое просто пятно. Ну, короче, я, я, при, при, я при, применюсь, потому что на две камеры тоже не знаю, как оно это снимало. Но так зато удобнее, мне не нужно сейчас на Ютубе вот этот урок выставлять. Смотрите, м -м, когда вы за границей, да, вам нужно заказывать заранее. Я перевозчиками заказываю, да, я поняла, Светочка, я перевозчиками, только так. Вот я сейчас заказала все, у меня мама это все дело соберет, и пока отправит, пока он отойдет... Девочки, кто живет за границей, ищите все возле себя, потому что вы не, на, не натаскаетесь. За границей э, из Украины классно вести. Это альбуминный агар. Ну, сто Во-первых, агар выгодно, потому что здесь агар килограмм стоит 4000 гривен. Э, если сейчас курс уже немножко выше, стал там, по-моему, 50, да, то есть уже больше альбумин просто хороший купите в Украине, потому что здесь, опять же, он дорогой, и не все хорошо взбиваются. Но здесь можно работать на живых белках. Я как бы не, не очень, вы знаете, я не очень приветствую это, но как бы можно, да, то есть на альбумин можно не заморачиваться, но на агар любасу, потому что ракогель, причем ракогель это Испания, которая делается в Рубне, но здесь под Мадридом. То есть что я покупаю? Я покупаю альбумин, агар, который доехал до Украины, его там расфасовали, он приехал обратно на родину, но это дешевле стоит, чем все равно купить тут, понимаете? Поэтому в Украине вам ну, проще, проще. Отдельный новогодний курс есть, конечно, 800 гривен стоит, вы можете его купить и все. 1000 гривен стоит акция. Да, ну просто тогда в новогоднем, ну Но смотрите, новогодний курс у них обратная связь была до 28, до 1 декабря ему продлила. То есть у вас обратная связь будет все равно только в общем большом курсе. Так, вопросы? Вопросы, вопросы. поэтому… Вы, вам не нужны банки. Банки вы можете заказать на Алиэкспрессе. Вы можете просто доставить. Это не будет объемно, да, за, кто за границей. Это не будет объемно. Потому что банки, я представляю, как моя мама бы паковала бы 55 банок вот, в какую-то коробку, сумку, что-то. Ну, то есть это геморрой. А когда этот кулек, все уложено, я себе тут пересыпала. Например, есть такие красители, которые, например, пользуюсь только там какой-то конкретно там на какой-то курс, да? Ну, то есть они мне не нужны в баночках, поэтому я их даже не пересыпаю, они у меня просто лежат вот так вот и все. Вин не засыхая, да? напоминаю, брать засыхает, если вы его разведете. Этот не засыхает, ничего с ним не происходит, короче, не горит, не тонет, не, не мокреет на цвета. Так, крошки, тогда сохраняемся. Сохраняемся. Сохраняємося. Щас надо как-то сохраниться сначала тут. О, завершити троян. Так, с Ютубом я прощаюсь. И с Инстаграмом, девчонки, прямо приматрансляція завершится. Так.